23 грудня відбулося перше пленарне засідання чергової третьої сесії Жовтоводської міської ради, сьомого скликання. Роботу сесії прокоментував секретар міської ради Володимир Гончар. Сьогодні проходить сесія, третя сесія в новому форматі із новим регламентом, який прийняли на другій сесії. Особливості сьогоднішнього мірополяті це поіменне голосування. Так Оно у нас проходит в ручном режиме, так как у нас отсутствует э, автоматическая система ВИЧа. Резонансных вопросов на сессии в принципе сегодня нету, так как э, по новому регламенту после прохождения вопросов через постоянные комиссии есть так званая погодживальная рада, на которой собраны все головы постельных комиссий, представники фракций и... Секретарь Минской Рады и го... мисский Голова. Э, все вопросы обговорены, э, все проблемные замечания, скажем так, проектов решения исключены, потому э, сессия проходит в рабочем режиме, без... Ну, жителей с интересными вопросами, которые касаются более-менее же Сегодня будет рассматриваться проект решения коммунального предприятия «КШХ». Которая связана с дешевлением вартости продуктов харчевания в детских садках та школах. и школах. К чему мы идем? К закрытию Пашипа или все-таки оставить его и реформировать? На текущий момент это предприятие закрыть так быстро невозможно. То есть идет учебный процесс, дети питаются, потому вопрос закрытия сейчас не стоит. Ну, в принципе... В принципе, даже в дальнейшем возможные пути реформирования, реформирования будут рассматриваться. То есть оно рассматривается как просмотр, которая не нужна? Да. Она рассматривается как прокладка между местным бюджетом и городом. По земельным вопросам сегодня будет рассматриваться... Особенность. Особенность рассмотрения земельных вопросов будет в том, что будет применена техника в качестве проектора и местобудивный кадастр, который разработан отделом архитектуры. То есть на основании его будут показаны слайды, а именно земельные участки, за которые будут проводиться голосование. То есть это либо выделение земли, либо под застройку, либо частное пользование Раньше вопросы рассматривались ну, в текущем режиме у многих депутатов возникали вопросы, где же, где же находится данный участок, то сегодня для того чтобы проинформировать большинство депутатов и присутствующих здесь в качестве ну, основной принцип это открытость нашей работы, потому участки будут продемонстрированы на проекторе я думаю, депутаты смогут ознакомиться и принять то или иное решение. Как, как вы в целом оцениваете сейчас работу депутатов, нового созыва, есть ваши желания были ли? В целом работа депутатов, скажем так, проходит на отлично. В основном это новоиспеченные депутаты, которые не были никогда депутатами. На сессию уходят все почти в полном составе. Явка у нас почти стопроцентная, только сегодня отсутствуют 4 депутата. И это по положительным причинам, то правильно это связано со здоровьем. Работают все плодотворно, на комиссии являются тоже все. Все вопросы рассматриваются очень щепетильно, потому, я же говорю, на сессии вопросы спорные, как правило, не выносятся вообще. То есть они либо отправляются на доработку, либо э, возвращается инициатору вообще. По бюджету. По бюджету. Будет ли принят бюджет сегодня или же он принесен кардиос? Э, по бюджету. Бюджет будет рассмотрен на втором пленарном заседании 25 числа. Так как там много изменений, и финансовое управление э, очень часто меняет цифры будет по рекомендациям будет... тех либо иных структур. Будут ли какие-то коренные изменения? Бюджета. Скажу в целом, что бюджет будет приниматься на старой базе налогообложения.